Так, вентиляторы? Да. Давай. Все. Да, пишется. Запуск. МВ1, МВ4 и масло насоса. Так. Условия. Так, проверить. Включение автомат ВА-10. На щитках параллельно работает проверить включение тумблеров, компрессора, вентилятора. И на обеих секциях маслонасос, вентилятор 1, вентилятор 3. Так. Включаем на панели 224 машиниста, включаем, нажимаем кнопку, точнее МВ1, вентилятор 1, тогда соберется цепь у нас. Так. По проводу N010. Так. Так, N010 через кнопку вентилятор 1, провод E21, ну, идет вниз, провод E21 через диод 491 по проводу N15. Так, ну, опять вниз идет. Так, вот приходит N511. Так, включенный тумблер МВ1, провод N127, замкнутый контакт 260 промежуточного реле, который у нас разрешает запуск вспомогательных машин после запуска фазы расщепителя. Тепловые реле МВ1 получает питание катушка 127 контактора, которая силовыми контактами нас подключает МВ1 к обмотке собственных нужд. Так. Блокировочные контакты у нас замкнутся в цепи лампочки, разомкнутся в цепи лампочки МВ1, лампочка погаснет. Также у нас блокировочные контакты замкнутся между проводами N010 и N511, ставя 127 катушку контактора на самопитание. Так. МВ1 у нас запущен. Так. МВ2. Нажимаем кнопку МВ2. Да, те же самые условия, тот же самый процесс происходит, за исключением того, что у нас дополнительный блокировочный контакт 128 катушки замыкается в цепи 46-47 катушки контакторов на подключение ВУФ-60. Так. МВ3, МВ4. МВ3, МВ4. Так, при нажатии кнопки МВ3 получает питание, идет питание по проводу E23. Ну, обратно сюда, вниз. Так, подожди, не спеши. E23 через диод 495 по проводу N513. Так, опять вниз. Вот. N513. Включенный тумблер МВ3, N131, замкнутый контакт 260 реле, тепловые реле 145-147, МВ3. Так, получает питание катушка 129 контактора. Так, своим силовым контактом подключает МВ3 к силовой цепи. И это там блокировочные контакты. Так. Блокировочная разомкнется в цепи лампочки МВ3, лампочка погаснет. Также блокировочный контакт ставит себя на самопитание между проводами N010 и N513. Так, и блокировочный контакт замкнется в цепи катушки контактора маслонасоса. Также те же действия происходят при нажатии кнопки МВ4. Сейчас. То же самое происходит при нажатии кнопки МВ4. И замыкается блокировочный контакт цепи питания катушки 133 контактора маслонасоса. Так. Маслонасос у нас запускается вместе с либо с третьим вентилятором, либо с четвертым, через их блокировочные контакты. Так.
через... Так. Мгм. Замкнутый контакт 247, это у нас низкая температура масла. То есть, если включен тумблер низкая температура масла, мы не можем запустить масляный насос. Так, через блокировочные контакты 129-130, это третий, четвертый вентилятор. Также замкнутые контакты теплового реле маслонасоса получает питание катушка 133 контактора масляного насоса. Силовыми контактами подключает масляный насос к обмотке собственных нужд. Так, блокировочные контакты у нас размыкаются в цепи лампочки МН, маслонасос. Также замыкается в блокировочных контактах цепи между проводами N010 и N504, ставя себя на самопитание. И блокировочный контакт замыкается в цепи питания катушек линейных контакторов, готовя цепь их питания. Все.